Привет, армия. Недавно, 15 ноября, Тэхён был в Лос-Анджелесе на мероприятии Тиртер. Было очень приятно видеть его в качестве нового амбассадора бренда. После долгого перерыва поклонники снова увидели его в аэропорту. Как всегда, он выглядел потрясающе. Его стиль, харизма и спокойная манера двигаться очаровали всех. Многие отмечали, насколько радостной была атмосфера. Казалось, что одно его появление наполняло место позитивной энергией. Тэхён был добрым и вежливым, даже в маске. Он извинился за то, что надел ее, чем вызвал улыбку у репортеров. С присущим ему юмором он пошутил над ними, почему они так пристально за ним следят, и этот момент стал одним из самых обсуждаемых среди присутствующих. Многие смеялись, видя его таким расслабленным, и он тоже. К счастью, о его отъезде объявили практически в последнюю минуту. Благодаря этому в аэропорту не было бешеной толпы, и Тэхён смог передвигаться более спокойно. Было очевидно, что он наслаждался этим коротким перерывом перед возвращением к своему графику. У него был всего один выходной дома. Но даже за такое короткое время, по его словам, он работал и записывался. Он всегда был таким, преданным, последовательным и преданным своему делу, даже если это означает жертвовать временем на отдых. Многие восхищаются его целеустремленностью и трогаются, когда он тратит каждую минуту, чтобы выложиться по полной. С другой стороны, вчера в Корее был День Пеппера, особый день, который особенно отмечают молодежь и пары. Он похож на День Святого Валентина. Принято дарить палочки в шоколаде. Есть еще и знаменитая игра «Пеппера». Два человека должны съесть одну палочку с противоположных концов, стараясь оставить как можно меньше кусочков. В конце концов, все почти всегда заканчивается поцелуем, и одна мысль об этом пробуждает воспоминания о определенных моментах между Тэхёном и Чингуком. Это неизбежно, потому что их связь всегда существует, как тонкая, невидимая нить, которая их связывает. Среди воспоминаний, которые всплывают чаще всего, случай, когда Тэхён надел штаны, похожие на нижнее белье, и попросил персонал позвонить Чингуку, но вместо этого они послали Чимина. Это было одновременно забавно и многозначительно, потому что когда Чингук узнал, что Тэхён его ищет, его реакция была неоспоримой. Все заметили, как его взгляд почти подсознательно возвращался к Тэхёну, как будто его тело предало его, и он не мог скрыть своего влечения. Чингук не мог отвести глаз от босых ног Тэхёна, как бы он ни старался. Этот момент был наполнен молчаливым напряжением, таким, которое не нужно было описывать словами. Тэхён же, напротив, казалось, наслаждался этим, не говоря ни слова, со своим спокойствием, которое всегда обезоруживало всех. Люди, наблюдавшие за ними, не могли не чувствовать себя частью чего-то большего, как будто они были свидетелями общей тайны. Итак, вся эта кампания ненависти против Чингука не возникла просто так, из ниоткуда. Она была организована людьми, которые утверждали, что поддерживают его. Даже некоторые джикукеры, которые когда-то делали вид, что восхищаются им, они намекали на это разными способами, и теперь эти же люди нападают на фаната просто за то, что он поделился правдой. Они давят на него, чтобы он удалил свой пост, угрожают заблокировать его аккаунт, и все потому, что, по их словам, их любимчик Чимин был опорочен. Но что насчет Чингука? Что насчет всего, через что он прошел? Чингука безжалостно поливали грязью, его оскорбляли, обвиняли в том, чего он никогда не делал, и забрасывали ненавистью только потому, что какая-то группа решила испортить его имидж, создав фейковое видео с помощью искусственного интеллекта. Их отчаянное желание испортить его репутацию было настолько велико, что они даже не удосужились удалить логотип приложения, в котором его создали. Это было очевидно, но им было все равно. Для них было важно разрушение, привлечение внимания за счет того, кто ничего им не сделал. Такое поведение показывает, как далеко могут зайти некоторые люди. Тошно и грустно видеть, как некоторые фанаты не могут выносить успех Чингука или даже мысль о том, что он может быть влюблен в Тэхёна. Именно в этом корень ненависти, замаскированный под беспокойство. Ненормально нападать на кого-то просто за то, что он счастлив или проявляет привязанность. Чингук – человек с эмоциями, а не фигура, созданная для воплощения фантазий. Он имеет право чувствовать, любить и быть самим собой, не становясь объектом лжи. Прежде всего, Чингук – человек. Он всегда проявляет уважение, смирение и благодарность. Он никогда никому не причинял вреда, но на него нападают, как на ничтожество. Больше всего ранит то, что те, кто называют себя его фанатами, это те же самые люди, которые выдумывают и распространяют ложь, чтобы его уничтожить.
Трудно понять, как кто-то может тратить столько времени на клевету на кого-то настолько открытого. Чингук всегда показывал, что его сердце полно любви, что он ценит других, и что он старается изо всех сил во всем, что делает. Наблюдать за всем этим невероятно больно. Больно видеть, как они порочат его образ, как они издеваются над ним, и как они пытаются уничтожить то, что он собой представляет. Никто этого не заслуживает, особенно тот, кто просто усердно работает и искренне делится своим творчеством. Надеюсь, он сможет защитить себя в суде и сделать все возможное, чтобы это прекратилось. Потому что несправедливо, что подобные издевательства, замаскированные под личное мнение, продолжаются. Надеюсь, карма настигнет всех, кто в этом замешан, и они поймут, какой ущерб нанесли. Быть тхэкукерами непросто, мы каждый день сталкиваемся с оскорблениями, насмешками и дезинформацией. И все же, несмотря на это, многие все еще здесь, спокойно защищая их, не попадаясь в те же ловушки, в которые они сами себя критикуют. Потому что, несмотря на шум, тхэкукер объединяют отношения Чингука и Тэхёна, отношения, которые не требуют натянутых выражений или пустых слов. Это видно по их жестам, по тому, как они смотрят друг на друга, и по тому взаимному уважению, которое они всегда проявляют. Среди такого количества лжи они остаются искренними, и это делает их такими особенными. Тэхён и Чингук не просто талантливы, они еще и два человека, которые поддерживают и понимают друг друга. Вот почему, несмотря на ненависть, попытки разлучить их или очернить репутацию, Тикук остается непоколебим. Потому что, когда что-то рождается из правды, как бы они ни пытались это скрыть, она всегда находит способ проявиться. И в конце концов, самое важное – это не мнение тех, кто их ненавидит, а их миролюбие, которое остается подлинным. Чингуку больше нечего доказывать, его характер, его упорство и то, как он продолжает двигаться вперед, говорят сами за себя. Никакая компания не может стереть то, что он представляет для тех, кто по-настоящему его ценит, в среде полной фальши. Его подлинность и связь с Тэхёном остаются убежищем для тех, кто верит, что настоящая привязанность все еще существует. Странность не в том, что видят люди, а в том, как они это интерпретируют. Внутри самого фандома, похоже, существует негласное правило о том, кто что может делать. Одни и те же жесты, одни и те же взгляды, одно и то же отношение, но суждение меняется в зависимости от того, от кого оно исходит. Если это Тэхён или Чингук, это неправильно, непонятно, критикуется. Но когда это делает Чимин, все это внезапно кажется милым или достойным восхищения, чем-то, что не требует объяснений. И вот тогда начинаешь задумываться, видят ли все одно и то же, или личные предпочтения в конечном итоге определяют, что каждый считает правильным или неправильным. Дело не в сравнении или превосходстве одного над другим, а в осознании того, что часто мужчины делают очень похожие вещи, но реакция никогда не бывает одинаковой. Чингук, прежде всего, человек, который всегда проявляет уважение, скромность и искреннее сердце. Он работал с детства, он вырос на глазах у всех, и все же есть люди, которые предпочитают видеть только то, что соответствует их предрассудкам. Трудно понять, почему тот, кто никогда не делал ничего плохого, подвергается такой суровой критике, особенно от тех, кто утверждает, что поддерживает его. В нем есть скрытая честность, которая часто остается незамеченной, но те, кто внимательно наблюдает за ним, могут легко ее увидеть. Он тот, кто стремится делать все правильно, кто дорожит каждой возможностью, и кто никогда не сдается, даже когда все кажется трудным. И это то, что отличает его, потому что даже когда на него нападают, он все равно проявляет привязанность. Нечто подобное происходит с Тэхёном, но по-другому. Когда они близки, атмосфера меняется без того, чтобы они сказали ни слова. Это непринужденно и не запланировано, это просто происходит. Они тонко ищут друг друга, понимая друг друга со взгляда или маленького жеста, который может остаться незамеченным другими. Эта естественность делает каждое взаимодействие таким особенным. В том, как они себя ведут, есть что-то, что передает уникальный комфорт, связь, которая не нуждается в объяснениях или ярлыках. Если вы внимательно посмотрите на них, вы почувствуете своего рода неоспоримую синхронность между ними, не потому, что они делают что-то необычное, а потому, что повседневные моменты между ними ощущаются по-другому. Каждая передача, каждый маленький момент, проведенный вместе, обладает уникальной энергетикой. Они словно находятся каждый в своем собственном пространстве, даже несмотря на то, что за ними наблюдают тысячи людей.
Речь не о романтизации, а о осознании настоящей связи, особого способа быть вместе, который не найдешь ни с кем другим. Hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying